Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки, за энергообмен. Благодарю вас за подписки, за то, что делитесь моим видео. Благодарю, благодарю, благодарю. И вуаля, на сцену выходит фиолетовая змеечка, розовая змеечка и зеленая змеечка. И что нам нужно знать на сегодняшний день? Карта дня. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Что нам нужно знать именно сегодняшний день? Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Ага, вот вы посмотрите, да? Ну ладно. Пусть будет так. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит у тех, кто выберет розовую змеечку. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. А тут сколько? 4? Давайте добавим. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Чтобы знать. Так, зелененькая вас сюда. У фиолетовой уже сами карты открываются. Тут что-то. Что нужно знать нам прямо сегодня? Удар идет по какой-то паре. Причем удар пиковый. Это когда удар в самое сердце. Царевны тут и в молнии еще в голову. Ну, нормально. Кто-то вчера смотрел мою новую чистку. Через Зевса Громоверца. Вот он у нас великолепный. Да? Видно вам его? Сейчас чуть-чуть поверну. Фемида рядом. И Зевс Громовержец наш. Здесь молния сбила корону вашей жабе. Жаба находится в паре. И пиковый удар пришелся огненный прямо. Пиковый удар что значит? Это, знаете, как туз мечей. То же самое, что и пиковый удар. То есть что-то с законом, со здоровьем, на работе. В общем, во всех сферах сразу удар пошел по какой-то парочке. Из этой парочки кто-то тут себя короновал, и ему корону молния сбила. Если вы не делали чистку, то надо сделать чистку. Или вообще, в общем, давайте не будем привязываться. Но здесь конкретно мою вчерашнюю чистку новую показывают. В общем, какая-то пара, которая себя короновала. Тут, ну, скорее всего, женщина на голову одела корону. Ну, молния и снесло корону. Развал личности в этой паре. Третьим лицом лезли эти люди к вам. Но здесь показывают, жаба себя короновала, а мужчина лез вам в сон. И какие-то, знаете, морочные сны мог вам насылать. Вот вы какие-то сны тут видели, они не совсем будут правдоподобны. Почему? Потому что этот мужчина, у мужчины самого развал личности, который лезет в ваш сон третьим лицом, чтобы что? Безденежье, бесплодие. Работал через сон, работал через астрал, через ментал или через духовный мир. Пара, которая имеет способности. У мужика вообще развал личности, там что-то с лицом его. Разум его какой-то порабощенный. А женщина тут себя короновала. Ну, раз и два. По голове оба получили. Один по морде лица, другой по короне жабьей. Эти люди через сон постоянно на вас воздействовали. Лезли третьими лицами, делали вам безденежье, бесплодие и смерть. Ну, через астральный мир работали две суки. Сейчас у вас идет что? Восстановление. Хранители к вам пришли. Но здесь больше все-таки мою новую чистку показывают, мои дорогие. Пара уже получила. А кто вам эта пара? С работы они. Люди из общества. Это не семья, это люди из общества, которые постоянно вам делали разочарование. Вот опять мы вчера с вами ключиком отливались. Смотрите, у меня колода вся разделилась. Правильно и неправильно лежащая, да?
Эти люди вам, знаете, как путали все жизненные пути, дороги. Поэтому у меня и колода вся вот так запуталась. Это какая-то пара, люди из общества, которые постоянно делали вам разочарования в жизни. А как вам узнать их? Сделали чистку, говорит, бумеранг им полетел. Узнаешь, скоро про них услышишь. Все их печати. Здесь запечатывали вам, любовь не давали. Здесь в судьбу лезли. Здесь лезли через хроники Акаш. Они для вас черные кошки. Такое ощущение, что этих людей вы еще не распознали, мои дорогие. Делали всякие переклады, остуды, время вам затормаживали, останавливали. Вы этих людей как будто еще до конца не знаете. Это черные кошки. Это те люди из общества, кто в паре, и вы их до конца не знаете. Сегодня, скорее всего, вам выйдет, вот кто чистки сделал, вам покажут этих людей. Кто-то мог уже во сне их видеть. Все их переклады через астрал, через хроники Акаши люди лезли. Ну, корону жабе сбили, этому по лицу дали. И мгновенно удар пиковый пришелся огненный от Зевса. Чистка идет всех сфер здесь у вас, кто делал. И бесплодие, и смерти, и что тут они вам только не... И вы этих людей до конца не знаете. Здесь от каких-то новых людей почистились. Ну, это придет, в течение дня придет осознание, кто эти люди, которые получили по шее. Они из общества. Они из сада, да, сад общества, которое вокруг нас. Где эти люди? Они не так далеко. Если вы в интернете работаете, то они вас где-то в вашем пространстве видят, считывают. И решили, что им тут можно херней пострадать. Какие-то опыты на практике провести. Если вы где-то в рабочей сфере работаете, да, то эти люди прям не в вашем, допустим, коллективе, да, и не в одном помещении вы сидите, а в каком-то соседнем помещении, да. Или это ваш, как, вот главный офис, да, и второй, там, на удалении они где-то, во втором офисе, в другом городе. Но все равно эти люди вас где-то видят. Они все равно в обществе, вы их как бы, знаете как, вы их узрели, вы знаете про этих людей, ну просто вы на них не думали. Здесь много лезли, через хроники Акаши вам лезли. Судьбу меняли тут. Ну, получили, сейчас прям мгновенно получили. Поймете, кто это. Ну, практиков много людей, кто вокруг нас. Так, розовая змеечка, дом, якорь. Работу проводили мы вчера. И когда делали чистки, мы залезли в гороскопы. И у нас выявилось, что в этот дом рыб, 12-й дом рыб, у людей забрана интуиция, работа, творчество, покровительство богов. Вот это все тоже мы вчера чистили. Кто не чистился, делайте чистку наимощнейшая. Все гороскопы почистим. Здесь не физический ваш дом, здесь гороскопы. Вот любовь у каждого человека в каком-то... Когда-то Раху и Кету, да, планеты разрушительные, влияют на вас. А когда-то у вас благоприятные, какой-то год у вас благоприятное состояние. Так люди лезли в те благоприятные, да, в какие-то дома. Вот конкретно мы вчера чистили. Рыба, 12-й дом, да. Интуиция, работа, творчество, покровительство богов забирали, целительство у человека крали. Кстати, рыбы, они всегда две рыбки нарисованы. И партнерство здесь тоже крали. Что нужно знать? Исцеление идет. Любовь, работа, то, что у вас якорили, забирали сферу полностью. Интуицию, чтобы вы не могли выжить. Вот. Даже еще и через смерть. Чтобы у вас были иллюзии, плохой самонастрой, чтобы вы думали, что все патовое состояние, когда некуда вообще двинуться. Вот Наталья там мне вчера, что они со мной опять сделали? Ничего не сделали с вами. Здесь иллюзии, чтобы вы всего боялись. Сделайте чистку, все будет прекрасно. Нахлобучат ваших врагов. Здесь две карты иллюзии, тупика и плюс еще и смерть. Ну, делали, конечно, ну, нагнетали еще больше, да, почистится вот это все.
Здесь все сферы краль. Если человек не может вот здесь в розовенькой, моей любимой, да, ну все мои любимые, в розовенькой, если вы не можете работу достойную найти, то здесь через 12-й дом, дом рыб, это астрология тут пошла. Я говорю, я много чего знаю, но не настолько прям спец. Но я уже книги давно выписала, у меня руки никак не дойдут до них. Я займусь этой темой. То есть, чтобы ты, ну, много знаешь, какой дом, для чего, кого, но более тонко и конкретно я тоже это все изучу. Сейчас все тупики, закрытия, блокировки, работы, дома, любви, порчи насмерть, это все делалось. Взяли, знаете, одну сферу у человека раз и стырили, а другую свою говняную поставили. Извиняюсь за выражение. Здесь нужно чистку делать, кто не чистился. Вот каждая моя чистка, она универсальная, какой-то слой снимает. А вчера мы и физику чистили, и гороскопы чистили, когда у человека перечертили, забрали судьбу. Вот это нужно знать, что сейчас идет мощное очищение. Многие видео почистились, и уже донаты прислали. Молодцы вы, вас обожаю всех. Всех обожаю. Вот, здесь чистится работа, дом через гороскопы покрана, еще и любовная сфера, и целительство. Крали, опять же. Прекрасно. Все у нас сдвинулось с места опять. Чистка сильная, может ломать, крутить. Ну, то есть. И там мощнейший став у меня, рунический, который все дороги будет пробивать. Хоть это астральные, хоть это через гороскопы, хоть это физика. Я трактором проедусь по их теперь гороскопам. По всем гороскопам. Вообще не будет ничего у этих людей. Что, слушайте, задрали. Так, закрытые дороги на семью. Здесь у вас закрытые дороги на семью, блокировки, о боже, разрушение вашей жизни. Клетка, закрытие, блокировки, закрытые дороги именно на семью, чтобы вы не были в семье. Много всяких разрушений. От людей, которые... Здесь не посмотрела, кто на вас нападал. От людей, которые живут Лондон, Москва, Париж, Питер и еще что-то такое, где какие-то особенные башни. Дубай, может быть, еще. Люди, которые живут где-то в особенных местах, где есть какие-то высотные башни, особенные, как вот Кремль. И представьте, закрытая дорога на семью. Ну-ка, что там упало? Развилка, ну, наверное, с закрытиями. Сейчас посмотрим, мои дорогие. Если ты сам вот эти гадости все не делаешь через гороскопы, да через все, то тебе и в голову не придет. Парочка какая-то, которая живет в каком-то месте. Говорю, Лондон, там часы особенные, да, мост там бруклинский. То есть вот эта пара, которая вам закрывает возможность быть в семье. Это пара, которая закрывает вам быть возможность в семье. Да? Дороги вам все перекрывали. Ну, бульдозером мы сейчас протараним. Эти люди живут там, где есть какие-то особенности, достопримечательности, 7 чудес света, что-то вот такое. Чистка идет. Здесь вот эти кресты как раз тоже гороскопные кресты. Это не могила, это гороскопные кресты. Вот на любовь закрыто вам было и на семью. Дело эгоистка из пары. Она тут все знающая, она тут все умеющая. Ты кто человеку смотрящему? Она так-то у вас в тупик сажалась, сейчас получает по башке, что вам морочила голову. Кто ты? А эта женщина вам морочила голову. Эта женщина морочила вам голову. Что значит морочила голову? Вот она рыба. Вчера мы... Выливка у нас вышла. Вот она, вот эта красная рыбка наша. Золотая рыбка, исполнение всех желаний. Женщина, которая морочила вам голову. А что значит? Женщина из общества.
Какой-то был обман от этой женщины из пары. Поконкретнее чуть-чуть скажите, как я должна людям объяснить. У вас сейчас защита наимощнейшая, и руны. Двойная защита от рун, от мертвых. Дороги сейчас открываются. Блокировку она вам делала. Самобичевание. Ой-ё, крадники. Вот тут сука. Ей все пошло назад. Женщина из пары. Знаете, еще могу что сказать. Женщина из пары один момент. Второй момент, что это женщина эгоистка. У нее в руках там черная книга. Что у кого-то еще, да, вот они пара, которые вам живут в каком-то особенном месте, где есть 7 чудес света, да, одно из чудес света. Вы каждый сейчас своего поймете. А у кого-то еще соперница в любви, которая обращалась к этой эгоистке, которая вам все перекрыла через гороскоп, судьбу ей вашу отдала. Вот здесь два варианта. В любом случае все крадники, блокировка детей, что вы детей родить не могли. Ну тут начинается. Говорят, у кого-то еще тещи, свекровки, заловки могли это делать, у кого-то партнерша и та, которая вашего мужчину увела, а у кого-то это пара. Пара, которая где-то живет в отдалении. Может быть, это еще, знаете как, друзья семьи. Здесь много вариантов, как всегда, у зелененькой пошло. Каждый поймет такую свою пару. Но если эта пара с вами борется, да, друзья семьи, тогда они все равно к этой эгоистке обращались, которая перечертила вам все. И ей отдала судьбу. Сейчас это все чистится, и обратный ход колеса пошел. Здесь вам даже закрывали возможность детей родить. У кого-то соперница в любви, у кого-то заловки, тещи, свекровки. А зачем вам надо было вот это? Потому что вы целитель. Запечатывали вашу силу целительную жадностью. Привороты к вашей целительной силе делали. Исцелялись на ваших энергиях. Если вы будете рожать тут детей, извиняюсь за выражение, тогда ваш организм истощается. Да? У девочек я имею в виду. У девочки истощится организм и потратится вся сила и энергия на того, что ребенка родить. А здесь у кого-то соперница в любви, у кого-то ваша родня тут. Свекровки, заловки, тещи, которые на ваших энергиях исцелялись. Они болели, скидывали на вас свои болезни, на вашей энергии очищались. А если вы будете детей рожать, вы отдадите туда энергию своему ребенку. Вы представляете, тут что суки делали? Предупреждение пришло и мужику, и это эгоистки. Привороты делали к вашей силе целительной. И за ваш счет исцелялись целым семейством у кого-то. А у кого-то соперница в любви. И не дай бог, вы тут будете детей рожать, вы всю энергию туда отдадите. Вот это ничего себе. Получили, неоднократно получали. У кого-то пара, пара, семейные друзья. У кого-то тещи, свекровки, заловки. Целыми семьями на вас. А мальчику перекрывали вообще секс. Зачем? А что ты будешь тратить энергию? Не надо. Мы будем жить на твоих энергиях. Вот сейчас их размажет вот этими камнями наш бульдозер. Там такую мощь я сделала. Он будет бить, бить, бить и бить. Разбивать все блоки на семью. Вот, дорогой мой человек, не буду его имя называть, вчера писал мне, говорил, что они забрали возможность любить и встретить свою любовь. Вот вас это прям вот конкретно касается. И другие мои мальчики. Здесь тоже это все, и мальчикам, и девочкам все открывается. И Родион мой тут, и другой молодой человек. В общем, и мальчикам, и девочкам идет чистка. Но здесь через астрал. К вашему целителю у вас могло ныть постоянно под лопаткой, потому что крадник вашей целительной силы. Как вот называется, да, печать пророка и печать колдуна. Одно место есть такое, которое
на спине, да, и вот туда, к вашей целительной энергии, они на ваших энергиях исцелялись. Нахер надо тратить деньги на лечение? Мы тут всей семьей будем исцеляться на тебе. Здесь вы конкретно у меня тоже выходите. Здесь темные, двуручные практики всегда выходят. Вы здесь целители, которые умеют руками целить. Ну, на ваших энергиях крадник целительства. Через гороскопы. Тут какая-то курва, которая гороскопы составляет, с книжкой таскается. Ну ничего. И тебя, и заказчика всех. Привороты делали к вам, к вашей целительной энергии. Все вот это снимается. Вот что нужно сейчас знать. Кто делал, молодцы уже. Кто по возможности делайте тоже чистку. Сегодня еще так же сильный. Еще 2-3 дня после таких энергий еще порталы, знаете, как в рабочем состоянии. Уже не до такой степени, но тем не менее. Здесь очень мощно зашло все. Нужно знать, что новые энергии, новая чистка у нас зашла. Будет плохо, да, будет колбасить, крутить. Хоть мы через духовные практики чистимся, а физику все равно будет ломать, потому что здесь закрывали физику, полностью перекрытие было. Видите? Если ты сам не лезешь в гороскопы людям, то мне в голову не пришло. Вот пока у меня в раскладе где-то не вышло, что через гороскопы людям лезут и закрывают. И вчера в чистке это все конкретно вышло. Вот такую рыбу мы вчера, как говорится, отливку сделали. Ну, все прекрасно, чистки новенькие заходят. Дальше больше нам еще будут раскладывать. Ценю, уважаю и всех обожаю. Пока-пока, хорошего дня всем.